Ворует человек слабый духом, несмотря на это, хотя многие люди с этим не согласятся, скажут, ну как же это вот там целая иерархия там и так далее, как же это этих людей назвать слабым? Ворует человек слабый, человек, который не может себя удержать от низкого, от порицаемого поступка. Да будь я хоть голодный, будь я хоть холодный, голодный, без дома, без всего, что я буду опускаться до воровства, что я опущусь до воровства, что я буду воровать, скажет человек, что с высокой планкой своей морали, нравственности. Однако человек более слабый, который поддается, а когда я еще успею пожить, а когда я еще успею схватить, а как я еще по-другому успею это, смогу это заиметь. Такой человек слабый ворует. Поэтому отрубание руки для вора – это не жесткость, не жестокость, это скорее устрашение. Что во времена исламского правления люди без рук ходили? Население было без рук? Нет. Что в мусульманских странах мы часто видим людей без рук? Нет. И воровства меньше. Или его почти нет. Забываешь сумку с большой суммой денег, кошелек, тебе возвращают в гостинице или на базаре. Общество, оно воспитано вот на вот этих вот нормах. Воспитано. Воровать плохо, нехорошо. Не потому что страшно, что руки для тебе отрубят, а потому, настолько это нехорошо и страшно и позорно. А вор, в свою очередь, или человек слабый, человек с морально низкой планкой, пускай в свою очередь думает в отношении себя. Задача любой судебной системы, правовой, как угодно вы ее назовите, любой конституции, любого закона, задача, это конечная цель что? Чтобы не воровали или чтобы меньше воровали, чтобы меньше убивали, чтобы меньше творился среди людей беспредел. Как этого добиться? Где-то усечением, где-то пресечением, где-то... А Аллах лучше знает как. Аллах лучше знал как. До сотворения мира еще. Таково.